Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь! Попробую позвать на помощь, если кто-то Где будет ты, проходить черт мимо. возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Бегом. Попалась! Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Давай, пока никого нет.